Добрый день, дорогие друзья, дорогие моздоводы. Вот решил поделиться с вами небольшим этим скрипом, который появилось у меня в прошлом году в ноябре месяце. Все усиливалось, и решил разобрать. То есть это у нас сейчас правая сторона. Я разбирал левую. Это скрип был с левой стороны. Я нашел причину скрипа и устранил. А теперь у нас через пару месяцев появилась с правой стороны. Вот с правой стороны. И решил тоже заняться этим. Вопрос, причина может быть в разных местах. Но то, что я нашел, как я устранил, решил с вами поделиться. Вот снял я, открутил я вот этот у нас всю конструкцию. Рычаг у нас сейчас свободно болтается. Они держатся вот раз болт и второй вот он. То есть он не снимается, но можно снимать. Для этого надо стойку сверху открутить, пружину отпускать, вытаскивать болты. Он очень легко снимается. У меня с левой стороны очень легко снимается. То есть не попадало в пружину. Но я не стал его снимать. Мне хватает этого пространства, чтобы ставить такую масленку. Я высверлил, нарезал резьбу и поставил масленку. Это шестерка. Вот. Метчик у нас, метчик ручной. Шестерка. Это так называемый, это я так называю, может по-другому как называется. Тоже шестерка и сверло. Пятерка. Тут особо ничего нет, ни гараж, ни сервис. Ну, это гараж-то гараж, но не сервис. Суть не в этом. Ладно. Теперь я обратно выставлю его, закручу его обратно на место. Для того, чтобы ее крутить, этот рычаг должен смотреть на край верхней подкрылки. То есть ни ниже, ни выше. Ровно как бы должен смотреть на край подкрылки. Вот так. А потом нажмем гайку, поставим все обратно. И будем разбирать дальше. Рулевую тягу снимем. Открутим. Открутим мы еще снизу. Самое такое. Вот две гайки. Раз. Не знаю, видно вам, не видно. И два. Вот они. Средние мы не будем трогать. Средние не будем. Сейчас как получше бы снять. Вот они. Две крайние. Вот. И открутим этот болт. Вытащим этот болт. Ну вот с этой стороны у него гайка. Вот она гайка. И вытаскиваем этот болт. То есть я поставил эти масленки не для того, чтобы там был скрип, но все-таки, ну, чтобы удалить, если там нету смазки. Это я для себя поставил. Я сейчас сниму и нижний, и также то же самое сделаю. Вот если вам видно, вот он рычаг нижний. Сейчас получше. Вот, вот сюда. Такую же масленку хочу поставить. Ну, скрип я нашел. В этом болту причина была скрипа. Вытаскивайте этот болт, посмотрите, если там натертости какие-нибудь, почистите, смажьте, ставьте обратно. Но после всего процедуры, которую я сделал, это с правой стороны, у меня все, никаких скрипов, никаких, вообще ничего, все пропало. А в масленку ставлю для того, чтобы была хорошая смазка. Вот. Если вы поставите масленку, что вниз, на нижний рычаг или верхний, качаете масло, при качании масла саму шаровую поставьте в разных положениях и качайте по 2 раза.
То есть она будет очень тугая, но после того, как вы накачали масло, она становится тугая. Открутите эту масленку, лишнее масло вытолкается, обратно затянете, все почистите и все. То есть как бы так. Это я вот как бы то, что по своему опыту, может кому-то поможет это все. Ладно, будем дальше разбирать. До свидания, пока. Может, кому помогло. Это хорошо, если кому-то поможет.